Яка приносить задоволення. Людина, яка просто живе нею та місцем. Незвичайні люди в недільний вечір перетворюються на мафію. Ви заінтриговані? Ходімо, я вас з ними познайомлю. Знайомтесь Алекс Бойко. Багато кому відомий як Шольц, ведучий, організатор та засновник уманського клубу настільних ігор Дельмар. началось все с того, что хотелось как-то проводить время, элементарно поиграть в какую-то монополию с друзьями, попить чая. И дошла идея к тому, что почему только с друзьями, почему бы не создать клуб, где каждый желающий мог бы приходить и пробовать себя в какой-то игре, развиваться и проводить свободное время. У нас было два варианта по сути, как мы назовем клуб, либо, либо иллюжин, либо Дельмар. Дельмар обозначает у моря, и мы уже играли в ассоциацию слов у моря счастья, удачи, веселья, ну и так далее. Игромафия это противостояние человеческих характеров, психологии, мышления, идей, иллюзий, полностью всего. И основная задача это, по сути, перехитрить самого себя, стать лучше, чем ты был буквально вчера. За один круглый стол садится 10 игроков. Никто из них не знает, какую вытянет роль. Но в связи с тем, какую он роль вытянул, ему нужно будет соответствовать. Если он мирный игрок, его задача будет говорить как можно спокойнее, как можно увереннее, и при этом находить команду мирных, соответственно те, кто останутся, это будет скорее, скорее всего команда черных, конечно, не всегда бывает так, поэтому игра и психологическая и ролевая развивает в себе любые навыки, какие вы только захотите, каким вы захотите обратиться, даже так и скажем. приносит вам ваша работа на солоду-то, то панность счастья? Да я работа принесла мне мою вторую половинку, с которой мы уже больше года вместе. Прошлым летом практиковали отдых на природе. Мы собирались, играли в волейбол, играли в футбол, всякого рода настольные игры, которые можно сделать под открытым небом. И туда вот впервые пришла моя девушка, с которой мы познакомились. Она увлеклась тем же самым мафией, как и я, и со временем наши отношения стали серьезными довольно таки часто в игре забывается то, что мы встречаемся. Так же самое к нам приходят пары, которые могут оказаться в разных командах и в итоге они в игре будут будут друг другу мстить за то, что у них происходит в личной жизни. Но э, за что люблю действительно мафию, вставая с игры, ты понимаешь, что ты был игроком и все, что было вот с тех эмоций, оно осталось за столом. А здесь у тебя совершенно другая жизнь который ты стал чуточку подкованнее. Буквально через неделю попробовать покер вести. Вот, посмотрим, как он пойдет у нас в городе. И на самом деле у нас есть порядка 22 игр, которые активно пытаемся продвигать в нашем городе. Город Умань, он достаточно специфический город. И я думаю, многие уманчане знают, что начинать что-то новое проблематично. И для этого мало всего лишь энтузиазма. И мало, в принципе, гореть этим. На самом деле, хотелось бы, чтобы каждый занимался тем, что нравится ему, и, соответственно, люди будут чувствовать наслаждение от самого человека, и они будут понимать, вникаться и постепенно становиться ближе к тому, что мы несем в нас. Не сидите дома, по крайней мере, меньше времени проводите в интернете, старайтесь общаться с людьми, старайтесь знакомиться, и у вас обязательно все будет доброе. І також потрібно тримати у формі. Як залишатися красивим, спортивним та молодим, розкаже нам фітнес-тренер спортивно-сімейного комплексу Амаран Володимир в школі. Я думаю, это просто нормальный образ жизни любого человека, который должен быть. Я думаю, что если бы не было нездорового образа жизни, то и понятия здорового образа жизни не существовало бы. Просто так как сейчас есть очень много факторов, влияющих на разрушение человечества организма, появился такой здоровый образ жизни, который наоборот заставляет не, скажем так, не заниматься плохими делами, которые я включаю, допустим, прием чрезмерный и вообще любой, в принципе, прием алкоголя никотиновых продуктов, наркотических средств, ну и прочих вещей, которые пагубно влияют на наше здоровье и на наше общее физическое развитие. То есть здоровый образ жизни, он исключает все эти моменты, плюс здоровый образ жизни это когда человек следит за своим физическим состоянием, то есть кроме того, что он не употребляет да, всякие плохие вещи, он еще должен физическое свое состояние поддерживать, то есть заниматься хоть каким-либо видом спорта, в непрофессиональном варианте, естественно, просто для себя. И плюс каких-то рамок питания здравых, то есть не переедать, питаться дробно и правильно, чтобы всегда чувствовать себя хорошо. То есть, если подводить итог здорового образа жизни, это как, когда человек счастлив, это когда получает удовольствие работать тренером – это одно, но как бы, что ни говорить, стараешься выглядеть всегда хорошо, стараешься быть примером для своего клиента, стараешься заряжать его позитивом, энергией, которая должна исходить из меня. А эта энергия без собственного хорошего какого равновесия не получится. То есть в первую очередь нужно быть самому близким к идеалу, а потом уже пытаться передать как-то это настроение людям, потому что если человек будет видеть, что ты сам не соответствуешь тем словам, которые говоришь, то вряд ли он будет заинтересован. То есть для гостя зала, тренажерного, в первую очередь, нужна мотивация и заряд такой бодрости, а он дается именно достижением собственного такого Состояние. Я думаю, что до посещения тренажерного зала, это, скажем так, мое пожелание, я думаю, это пожелание любого тренера, чтобы человек более-менее начал вести вот тот, тот образ жизни, о котором я говорил, по минимуму все вот эти вредные дела, о которых мы сказали, по максимуму здоровой еды, по максимуму сна здорового, больше позитива и приходить в зал уже в таком домом здравить. То есть ни в коем случае не приходить сюда с негативными эмоциями, с каким-то плохим самочувствием. Именно. То есть подвести себя к уровню того, что зал уже будет приносить радость, а не в будет занятия в, в зале. Вот это, я думаю, главное такое мое, скромное такое напутствие людям, которые хотят прийти в зал. В протяжении долгого периода в жизни, когда я просто сам тренировался, я всегда хотел делиться какими-то знаниями с людьми. Именно когда даешь человеку необходимый объем знаний, и видишь, что он ему помогает, это больше всего приносит удовольствие. Когда человек на твоих глазах меняется под твоим руководством, когда он доволен тем, что ты ему даешь. Поэтому, да, действительно, я получил то, что хотел, эта работа делать меня Пожелать хочется очень много, но я думаю, я уложусь в странное, это в первую очередь здоровье, потому что его не купишь, оно должно быть, во вторую очередь я пожелаю целеустремленности, то есть занимайтесь тем делом, которое вам нравится и добивайтесь успеха в нем, несмотря ни на кого, ни на что. И третье, это хороших эмоций, которые должны окружать вас всегда, как я уже сказал, это очень важный момент в достижении любого дела, то есть всегда будьте с хорошим настроением и вам будет очень просто делать все, что вы делаете.